В прямом эфире «Чеченских вестей» я, Рамзан Абуев, и мои коллеги-журналисты готовы поделиться с наиболее значимыми событиями. Ассаламу алейкум. Чем запомнится пятница, 23 мая? Читай во имя твоего Господа. Чеченские хафизы стали победителями 22-го всероссийского конкурса молодых алимов и хафизов в Хасавюрте. Экзамен на готовность. После того, как пострадавшие обнаружены, их выводят из здания. МЧС провело плановые учения по отработке действий в чрезвычайных ситуациях, как огнеборцы справились с поставленными задачами. Последний бой. Готовилась усиленно, ходила на дополнительные, учила в школе. Сегодня для 11-классников начался основной этап государственной итоговой аттестации. Какие предметы стали первыми испытаниями для выпускников? Начнем с важного. Рамзану Кадырову представили и передали трофейную технику, захваченную чеченскими бойцами в зоне СВО. Среди экспонатов 2 единицы бронемашин американского и отечественного производства, которые полностью восстановили и улучшили. Образцы находятся в рабочем состоянии, их можно смело использовать для нужд наших подразделений. Стоит отметить, что это лишь малая часть того, что удалось захватить чеченским бойцам. «Читай во имя твоего Господа, который сотворил все сущее». С этих слов началось первое откровение, ниспосланное посланнику Творца в пещере Хира, возвышающейся над Меккой и обращенное к Каабе. Сегодня эти благословенные тексты живут в сердцах и голосах чеченских хафизов, которые одержали победу в конкурсе. Репортаж Лимды Джамалдиновой. Когда голос юного хафиза разносится по залу, в этот момент будто замирает все лишнее. Присутствующие не просто слушают, они чувствуют. В Хасавюрте прошел один из самых значимых конкурсов – соревнования знатоков священного Корана, где каждое произнесенное слово было наполнено верой, смыслом и светом. На конкурс съехались хафизы со всей страны. В этой духовной атмосфере особенно ярко прозвучали имена 2 представителей Чеченской Республики. Мухаммад Халимов, выпускник школы хафизов имени Зелимхана Кадырова, стал победителем, а Ахмед Дадаев из школы имени Табарик Байсултановой занял 3-е место. Их выступление – это не просто знание текста, а умение передать душой то, что написано сердцем. Конкурс Подобные победы – результат большой работы республики, ее стремления к духовному развитию. В регионе функционирует 9 школ по изучению Корана и более 2000 хафизов. И особая заслуга в этом принадлежит герою России Рамзану Кадырову, чья поддержка и забота о подрастающем поколении приносят благословенные плоды. Этот конкурс стал еще одним подтверждением тому, что когда есть вера, поддержка и стремление к знаниям, путь к свету открыт. Лимда Джамалдинова, Руслан Магомадов, Вести, Чеченская Республика. Безопасность превыше всего, особенно когда речь идет о самых уязвимых. Сотрудники МЧС провели учения в Курчалоевском центре социальной помощи. Тренировки направлены не только на отработку действий в чрезвычайных ситуациях, но и на адаптацию спасателей к работе с особенными детьми. Репортаж Турпала Тайсумова. В Курчалоевском центре социальной помощи семье и детям произошло чрезвычайное происшествие. Обнаружено возгорание в нескольких блоках. Однако все носит условный характер, ведь это учения, в которых задействованы сотрудники различных пожарно-спасательных частей. Оперативно прибыв, сотрудники МЧС России по субъекту приступили к немедленной ликвидации опасности. Пожарные осматривали каждое помещение, вели поиск уцелевших. По легенде, в здании произошло задымление. После того, как пострадавшие обнаружены, их выводят из здания.
Как оказалось, погибших не было. Двоих оставшихся успешно спасли. Такие мероприятия регулярны и призваны оттачивать мастерство огнеборцов против чрезвычайных ситуаций. Как оказалось, они готовы ко всему и доказывают это постоянно. Отрабатывались методика и навыки спасания людей, ликвидация пожаров в кратчайшие сроки в социально значимых учреждениях. Целью данных занятий является взаимодействие различных подразделений между собой, взаимодействие районного звена РСЧС. Как поделились сами герои учебного дня, для них нет ничего трудного и непреодолимого. Ведь это, по их словам, просто работа, которую они доблестно выполняют, вне зависимости от ситуации и времени. Сильной, слабой стороной, меткшкина, цундера, юхулда, молоки, воля и рёлша, харам тренировок беят, там развертанное включение спасателей. Иншаллаха, реальной обстановке, без промедлений, воля действует и идуалхитсу. Условия работы у сотрудников пожарно-спасательных служб на высоком уровне. Их труд опасен и поэтому так высоко ценится и регулярно поощряется. А спасенная жизнь дороже всего на свете. Торпа, Лолит Айсумов, Сайтымин Мусаев и Магомед Ахматов. Вести, Чеченская Республика. Сотрудник чеченского МЧС Шамхан Кубаев завоевал золото на международных соревнованиях по пожарно-спасательному спорту. В Республику Башкортостан съехались команды из 4 стран, чтобы побороться за звание чемпионов, а также укрепить международное спортивное сотрудничество и дружественные связи между спасательными службами. О триумфе нашего земляка Эльвира Межидова. На международных соревнованиях по пожарно-спасательному спорту за Кубок Дружбы и приз «Золотая штурмовка», которые проходили с 14 по 17 мая в городе Уфа, призовое место в командной пожарной эстафете, а также преодоление 100-метровой полосы с препятствиями в личном зачете занял спортсмен из Чеченской Республики, член сборной России по пожарно-спасательному спорту Шамхан Кубаев. Сложные соревнования были, мы готовились, 2 сбора провели. В городе Сочи 1 сбор был, и потом поехали в Уфу, 2 недели там готовились и там же соревновались. Непоколебимую волю к победе в Шамхане развил его отец Увайс, который с самого детства взял тренировки сына под личный контроль. Более строгого тренера и представить невозможно, признается наш герой. Однако именно это и стало причиной того, каких высот и достижений он смог добиться. Я тренировался много, у меня отец тренер. Он меня заставляет много тренироваться. Пожарно-спасательный спорт развивается в регионе уже 20 лет. Тогда, в далеком 2004 году, только сформированная команда Чеченской Республики была на последнем 85-м месте во всероссийском командном зачете. А уже сегодня наша сборная входит в десятку сильнейших команд России, занимая почетное 5-е место. Стоит отметить, что данный вид спорта считается одним из сложнейших. Пожарно-спасательный спорт, в первую очередь, это спорт во имя спасения. Благодаря хорошей физической подготовке и отработке элементов, которые представлены в пожарно-спасательном спорту, пожарные спасают чью-то жизнь. Это очень важно, это самое основное. Профессию пожарного относят к одной из самых опасных в мире. Помимо специальной физической подготовки, огнеборцы должны обладать высоким уровнем стрессоустойчивости. Они не знают, что такое усталость и слов «не могу». В любое время суток, в любую погоду, в зной и стужу, при любом настроении они обязаны и готовы идти в огонь и воду во имя спасения жизни людей. Экстремальная ситуация для них – ситуация штатная, обычный будний день. С момента поступления сигнала тревоги у бойцов дежурного караула всего 20 секунд, чтобы надеть спецодежду и выехать на место. Время выезда пожарного караула не должно превышать 40 секунд от момента поступления вызова. Когда речь идет о жизни людей, счет идет на секунды. Главное управление МЧС России по Чеченской Республике особо гордится своими бойцами и прославленными спортсменами. Конечно, мы очень гордимся нашими сотрудниками, нашими ребятами. Они показывают, что в наших рядах не только настоящие профессионалы, которые спасают жизни, но и спортсмены высокого уровня, с большой волей к победе и командным духом. Однако, помимо высокопрофессиональных бойцов, большое значение имеет и техническое оснащение, предназначенное для предотвращения, обнаружения и ликвидации пожаров. И вновь у Главного управления МЧС России по Чеченской Республике есть повод для гордости. Это 3 единицы новой спецтехники, переданные на опытную эксплуатацию обществом с ограниченной ответственностью «Аргун-Спецмаш». По распоряжению министра МЧС России Александра Куренкова определено время для опытной эксплуатации техники с 5 мая по 5 ноября текущего года, после чего будет решаться вопрос передачи в боевой расчет данной техники. Удобная компоновка и расположение пожарно-технического вооружения, обработанное стекловолокном, дает больше защиты от коррозии. Так, и обзорность машины для водителя в кабине самая удобная.
легкодоступность всего вооружения, так для пожарного состава и для водителя. И насос самый удобный, так самая основная часть машины для работы на пожаре. Если есть в мире благородные профессии, без сомнения, одна из них – профессия пожарного. Эльвира Межидова, Джабраил Хаджаев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. Указом главы Чеченской Республики мать начальника отдела МВД России по Итум-Калинскому району Хамида Сайдуева Яхита Кадырова удостоена медали Нинанси «Материнская слава» за достойное воспитание защитника Отечества, проявившего мужество и верность долгу. Хамид зарекомендовал себя как ответственный и высококвалифицированный руководитель. Высокая награда вручена в знак уважения к женщине, вложившей душу и силы в воспитание настоящего патриота. Ответственный момент для тысяч школьников. Чеченские выпускники приступили к сдаче ЕГЭ. Сегодня ровно в 10 утра одновременно стартовали испытания по предметам по выбору – истории, географии и химии. Следующий на очереди – обязательный экзамен по математике. За процессом следила Медина Мударова. Раннее утро, с собой паспорт и ручка. Так начался день у Айны Салимхаджиевой. Девушка сдает ЕГЭ по химии в 4-й гимназии Грозного. В будущем планирует поступить в Чеченский государственный университет на лечебное дело. Готовилась усиленно, ходила на дополнительные, учила в школе. Пробники писала вроде бы нормально. Проходной точно наберу. Надеюсь на высокие баллы. Вход в аудитории только через рамки с металлоискателем. Посторонние предметы сдают. Все происходящее фиксируют камеры видеонаблюдения в онлайн-режиме. Для этого аудитории оснащены необходимым оборудованием. В этом году впервые в качестве наблюдателя присутствует родительская общественность. Родители нужны для того, чтобы кто-то мог заботиться о правах детей, насколько детям удобно, комфортно находиться на пункте, сдавать экзамен. Проводится экзамен по химии. В нем принимают участие 131 участник. На нашем пункте созданы все необходимые условия. До начала важного в жизни выпускника экзамена считанные минуты. Ребята уже сидят в аудиториях и ждут инструктажа. Готовится динахимен. Пробник шион. Да, муглаш аддик чакираю. Обстановку контролируют общественные и региональные онлайн-наблюдатели. Их задача следить за порядком и честностью проведения экзаменов. Вчера были в 11-й школе, сегодня в данной гимназии. С утра все посмотрели, проверили аудиторию, как заходят дети, как идет проверка и так далее. Там оценку высшую, потому что работа налажена. Педагоги тоже немало переживают за своих детишек. Один из важных этапов в жизни школьников почти пройден. Все надеются, что их усилия оправдаются. В это важное для выпускников время рядом со школой собрались родители, которые также с волнением ждут окончания экзаменов. Они стоят неподалеку у входа и мысленно поддерживают своих детей. Как правило, родители переживают гораздо больше, чем сами школьники, но понимают, что сейчас не время давать волю эмоциям. Ведь в этот самый момент их поддержка просто необходима. У нас сегодня очень волнительный момент. У меня старший ребенок сдает сегодня первый экзамен ЕГЭ по химии. Очень сложный экзамен. Готовились усердно, правда. Надеюсь, получим, оправдаем свою золотую. Результаты объявят до 6 июня. На участие в экзаменах в регионе зарегистрировано 2530 участников. Из них 403 по истории, 76 в литературе и 2051 по химии. Медина Мударова, Седымин Мусаев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. В Грозном в рамках Всемирного дня памяти умерших от СПИДа состоялось добровольное тестирование на ВИЧ-инфекцию. Эта акция – возможность не только продемонстрировать готовность противостоять дальнейшему распространению вируса, но и привлечь внимание к серьезности проблемы. ВИЧ-инфекция долгое время протекает бессимптомно, и самым простым способом узнать свой статус является своевременный тест. Репортаж Магомеда Азиева. ВИЧ – это вирус, который заражает иммунную систему человека, делая его более уязвимым к различным инфекциям. 300 тысяч россиян, живущих с ВИЧ, даже не подозревают, что в их организме находится вирус. Заболевание может протекать бессимптомно. Данная акция приурочена к Всемирному дню памяти об умерших от СПИДа и направлена на решение важнейших задач государственной стратегии противодействия его распространения. В пункте забора крови любой желающий смог сдать кровь и определить свой ВИЧ-статус. Определить инфекцию на внешние признаки невозможно, из чего следует то, что прохождение теста – это единственный способ, чтобы выявить ее. Регулярное тестирование позволит обнаружить заболевание на начальных стадиях, а также начать оперативное лечение.
Всероссийские акции проводятся дважды в год, в мае и в декабре. В Чеченской Республике ответственно подходят к этой проблеме как взрослые, так и молодое поколение. Министерство здравоохранения региона регулярно организовывает добровольную проверку на ВИЧ – инфекцию. Наряду с ними проводятся тренинги, собеседования и профилактические работы. Все для того, чтобы люди были осведомлены и могли даже самостоятельно защититься от опасных заболеваний. В течение года мы профилактической работой по ВИЧ-инфекции охватываем от 35 до 40 тысяч человек. Раздаем около буклетов, информационных материалов 20 тысяч экземпляров. То есть профилактическая работа, информационно-коммуникационная работа в Министерстве здравоохранения Чеченской Республики проводится на протяжении всего года. Для пациентов сам процесс занимает не больше минуты. Профессиональные медики просто берут кровь из вены. После проведения лабораторных анализов в течение 2 дней выдают результат. На сегодняшнем мероприятии проверились более 40 человек. Кроме того, сотрудники медицинских учреждений раздали 2000 буклетов, на которых была расписана самая важная информация на данную тему. Проверки есть. И вайн сун сайн дикдо, сагон табол чарна дикдо из пайд балар бай хуммахардац. حلقة خيبشون شيء اللي تشيني يرخدو تأخذ مصوتك ضل ديز الخيط خصون تيد عدل شديك دوخ خيلا إيلا تمجر قتشالر حلقة قتشالر بيدي عدوخ. Проблема ВИЧ очень распространена в мире, и популяризация таких акций не только убережет здоровых людей, но и обезопасит уже болеющих, как и их окружение. Магомед Азиев, Алисхан Кацулов, Руслан Магомадов. Вести, Чеченская Республика. И напоследок, в Грозном продолжаются работы по благоустройству фасадов зданий и дворов. Уже более месяца в городе проходят субботники, к которым присоединились сотрудники муниципальных органов, а также неравнодушные жители. Инициатором выступил Рамзан Кадыров. Он не только дал старт работам, но и лично следит за их реализацией, выезжая на места проведения. Горожане поддерживают инициативу с энтузиазмом. Мосу дом билите, что тротуар, что келниш вахш, плитки хуйш, асфальт, что вахш. Дейл рейсал эрдар кас, вайглаван. Арум сихсихар. Сен пачал, цанлуш, хазлуш, хилч кайч, қомын халға кайч пачалшан, халға юхкам бухой. Доққым бухар, алхамдулилlah, дукас дейл рейсал эрдар. На этом пока все. Много интересного контента смотрите на аккаунтах Вайнаха в социальных платформах. Я Рамзан Абуов, и пусть в вашей жизни будут только позитивные вести.